Надежда Кожевникова. Будем помнить. А может быть, не будем вспоминать, не будем бередить былые раны. Ведь на парадах скоро ветеранов по пальцам можно будет сосчитать. Так может быть, не будем ворошить священные солдатские могилы, не будем тратить время, нервы, силы. Живым живое, будем жить? Нет, не забудем. Вечно вспоминать героев будем. Будем бить поклоны погибшим, коих было миллионы, не пожалевших жизнь свою отдать за то, чтобы спокойно жили мы, за то, чтоб наши радовались дети, чтоб семена коричневой чумы не прорастали больше на планете, чтоб новый самоявленный царек не возвеличил собственную расу и тех, кто не подходит по окрасу, на муки и на гибель не обрек. Ты, украинец, русский ли, грузин, неважно, всех война объединила. Забыли, у нас общие могилы, и День Победы был у нас один. Не довелось в Союзе долго жить. Свои шевроны завели и флаги. Но вспомните, тот общий на Рейхстаге лишь вместе удалось нам водрузить. Мы помним все, что ты забыл, сосед. Идешь на запад? Что ж, мы не неволим. Но никому на свете не позволим переписать историю побед.